Вот наши кольские финны, они умалчивали свою историю, замалчивали, не рассказывали своим детям, чтобы причины каковы были. Ну, просто время такое было еще, что, как я потом уже, даже в школе еще об этом я не могла это узнать. Вот уже просто когда столкнулась вот со сбором материала, стала интересоваться вообще историей, что они подверглись раскулачиванию, во-первых, и так жестоко с ними обращались, на мой взгляд, что я вообще поражалась, как можно было пережить вот эти все унижения, оскорбления, все лишение, потому что семья, например, моей мамы, вот Хейкинин, ну и Никонин тоже, они были, не сказать, что уже очень богатые, но все своим трудом добившись, они очень считались состоятельными, ну, на современном языке, если говорить. И когда это все отбиралось, я не знаю, как люди, их как будто ломали вот так вот через колено, что ли. То есть я думаю, что я бы просто не смогла бы это пережить вообще. Но они выжили, тем не менее, и мы вот появились. Ну, насколько нам известно, у вас еще и дважды были члены вашей семьи репрессированы, то есть не только раскулачены впервые, но потом еще по национальному признаку, да? Да, Так ли? ну подверглись они выселению, это как бы уже... Сначала была индустриализация, то есть Хейкинен лишили сначала орудий производства. Следом последовала коллективизация, когда его раскулачили в этот момент, отобрали уже буквально все. Они всей семьей были выселены из своего поселка, где они жили, вот губа Волоковая, Волоковая губа назывался поселок, или Волоковский, в простонародье говоря. Они были отправлены в Ваенгу. Как бы, как пояснял Хейкинин, Йохан Иван, эм, на лесозаготовки. Хотя я думаю, где там лес, что там вырубать-то было. Но на самом деле, как рассказывала тетка мамина, что где жила семья в этот момент неизвестно. Но сам Иван Йохан находился в таком, как заключении, что ли, их собирали в какое-то место и поговаривали о том, что они будут расстреляны. Просто уже на слуху было, что они подвергнутся расстрелу. А почему? Потому что там собирали тех людей, которые отказывались на предложение шпионить, участвовать против там, Финляндии, например, шпионить. Они отказывались это делать. И поэтому они могли быть подвергнуты расстрелу. А как ваши члены семьи избежали этого расстрела? Или все-таки что-то произошло? Так получилось, что в этом месте, как бы, ну, не знаю, сарай там или что это было, но не тюрьма, из которой они все-таки смогли бежать потом, в каком-то месте попали из обоих фамилий члены, значит, мамин отец Иван Хейкинин, и там оказался ее дедушка Август Никонин, который он был проповедник своей религии, и он знал, исходил все как бы своими ногами, он знал все тропы перехода в Финляндию, потому что в тот момент граница еще не так охранялась, как впоследствии. Ну и он предложил бежать из этого места, потому что сказал, типа, что ты тут, ты не боишься, что тебя расстреляют, ты можешь погибнуть. И подговорил его бежать. И они убежали. Перешли границу и сдались в Финляндии. Ну, как мы понимаем, он все равно не смог избежать последствий репрессий в Советском Союзе. Но это была не такая короткая история. В Финляндии, когда вот они попали в этот пересылочную тюрьму, сначала их определили. Ну, Августа Никонин по возрасту его отправили в Норвегию, там у него жила дочка. А Ивана проверили все, и буквально через 2 месяца он был отпущен. Но ему разрешили даже, если у него будет разрешение, если он получит разрешение на работу, остаться на свободном поселении.
хотя он, может быть, тоже были какие-то ограничения, но об этом мне неизвестно. Он работал в самом Кеме на каком-то заводе, который бумагу выпускает. Ну и об этой жизни, которая длилась сколько, 31-й, 11-12 лет он находился в Финляндии. А обратно, почему его репатриировали из Финляндии? Потому что Финляндия поставила условия России, чтобы вернули военнопленных финских обратно в Финляндию. А Россия тогда запросила всех перебежчиков, кто поменять, сделать обмен такой. Поэтому Иван снова попал в Россию. Поскольку он считался рожденным в России, тогда, не знаю, СССР, наверное, еще как такового не было. Или был уже СССР. Что-то я не очень зафиксировалась. РСФСР. Вот. И вроде он тоже после проверки тоже был отпущен. И он уже считал, что ничего с ним не будет. И в 45-м он все-таки его арестовали и припомнили ему то, что в 31-м он ушел за границу, а это по законам того времени было предательство Родины, поэтому все обвинения снова ему предъявили, но он не дожил до суда, и как мы думаем, что он был избит. Почему? Потому что в заключении было написано, что он умер от эмфиземы легких. А в свидетельство о смерти был поставлен другой диагноз. Поэтому это расхождение наводит нас на мысли, что он все-таки был избит и умер от того, что его избили, да, замучили. Скажите, а с такой проблемой, как разночтение в документах, вы сталкивались во время своего проведения генеалогического исследования? Да, я сталкивалась с тем, что, например, когда я читала о том, что документы о конфискации имущества, в этом документе вообще было написано просто Хейкинена и больше ничего. Как будто то, что с одной буквой К, например, как бы переиначено на русский манер, фамилия финская. Я очень долго сомневалась, наш ли этот Хейкинен, потому что на Мурманском берегу не только Иван был Хейкинен, было еще несколько разных Хейкиненов, которые с нами никаких родственных связей нет, не было у нас связи с ними, не имеется. И поэтому и не только и в именах, и переставлены буквы, и вместо Хейкинен написано Хейкин. Свидетельство о рождении, например, не все документы сохранились, но у маминого брата, например, свидетельство, такая справка, не свидетельство, а справка о рождении, где написано Иван Хейкин и Лидия Хейкин. То есть даже до такого, что ты думаешь, мои ли это Хейкинины, или это так по-русски просто считается. А как вы думаете, почему так? Причина? Почему такое разночтение? Я думаю, что неграмотность в свое время, люди, которые пришли к власти, они не были хорошо обучены. И из-за неграмотности своей они писали или не писали вообще ничего. То, что слышат, то и на слух определяли. И с этим потом возникают сложности до сей поры, что никак невозможно даже в настоящее время иногда доказывать. К тебе прицепляется, что вот тут у вас две буквы К, а тут одна буква К в Хейкинен. И это это уже не вы. Это очень непонятно, почему так внимательно сейчас к этим буквам относятся, если в свое время ничего не думали даже о том, какие последствия могут быть. И еще хотела сказать, что, например, когда моя мама попала в детский дом, то свидетельство о рождении не было выписано с момента рождения, как сейчас, например, требуют, а выписано оно было только тогда, когда она в школу пошла. Она жила без документов вообще. То есть не было документов у нее. Это все так дети в того время, как вы думаете? Или именно как кто значился как враг народа, дети врагов народа? Это как-то связано с этим? Как Спецподселенцы? по рассказам моих маминой сестры, например, Сайми,
то она тоже в детском доме не имела документов даже до той поры, когда ее выпускали. То есть в 16 лет вот она выпускалась из детского дома. Только тогда у нее появилось и свидетельство о рождении, и паспорт. А до сего момента у нее не было документов никаких. Но врагами народа, да, называли. Даже когда я была уже таким ребенком, который сознательно слышит и что-то, и когда моя мама там, типа, оскорбительное слово было финка, я думаю, как, ну что финка, и что из этого. Но ее называли финкой в целях, чтобы ее оскорбить, унизить чем-то. Что она как бы не такой человек, раз не русская, значит, она не такая, как все мы остальные. Хотя нас в школе воспитывали так, что СССР это многонациональная страна, и народы дружат между собой. И даже я помню, что для меня не играло никакой роли, что человек там темного цвета, желтого цвета. Я считала, что мы все люди. И национальность, она не играет такого значения. Что это просто самоопределение, что ты вот русский, а она вот финка, тот китаец, например, или так далее. Короче. Ну, в жизни оказалось иначе, да? Ну, в жизни оказалось иначе, да. Все не так, как казалось в детстве радужно.